Сергей Чихачев родился в Москве. Учился на факультете журналистики МГУ имени М.В. Ломоносова с 1990 по 2002 год, где познакомился с другим будущим соавтором программы «От винта» Антоном Зайцевым. Также получал образование журналиста в Карловом университете в Праге с 1991 по 1993 год. В начале 1990-х сотрудничал с газетами «Московский автотранспортник», «Вечерний клуб» и «Калининградская правда» в качестве внештатного корреспондента, попробовав себя в печатной прессе. Сергей работал редактором и сценаристом для программ каналов ТВ-6 и РТР. В 1995 году при поддержке журналиста Дмитрия Захарова на канале РТР выходит передача «От винта», позже перешедшая на НТВ. «От винта» Чихачев был режиссером и одним из сценаристов. Озвучивал сюжеты об играх, а также играл в небольших сценках запоминающихся персонажей, таких как командира Нордена, викинга Тора Рагнарёка и фашиста, бывшего командира танковой дивизии. С 2002 по 2008 год главный редактор программы «Синемания» занимается озвучением компьютерных игр, аудиоспектаклей, фильмов и мультфильмов. Кроме актерской, сценарной и журналистской работы, Чихачев также написал повесть «Механическая сюита», по мотивам которой был снят одноименный фильм, а также сатирический роман «Кунсти. Не было кино», премьера которого состоялась в Московском доме книги «Молодая гвардия» 16 февраля 2011 года. С 2014 года озвучивает учебные видеоролики War Thunder для канала YouTube журнала «Игромания». Также озвучивает обзоры на чемпионов в игре League of Legends на канале YouTube. Занимается техническим дайвингом. Уровень Advanced Remake STDI. Сертифицирован в качестве яхтенного шкипера Британской Королевской яхтенной ассоциации. Ступень RVA Coastal Skipper. Байкер.